This is Bhagavad Gita, Srila Prabhupada. Preface, before introduction. People, in general, especially in this age, are enamored by, affected by eternal energy of Krishna. External energy of Krishna. And they wrongly think that. Why not it is there? Stop the noise. Charanadaya. Oh. Rade. Видимо, please, пожалуйста, отключите микрофон, я включен. Yeah. Yes. People. And I read again. Yes. People. No, again, repeat it. Yes. People, in general, especially in this age of Kali. Switch off. Bring this here. There's nothing. You have to bring that computer here. Gopinath said to move here. Not now, tomorrow after class. Yes. Yeah. But noise I don't need. Дорогие преданные, пожалуйста, включите микрофон. Включите микрофон необходимо только тогда, когда вы собираетесь выставиться. You disturb that. Вот, например, сейчас Инна Багдасарам. Да, Инна Багдасарам, у вас микрофон включен, пожалуйста, включите его. Как это так? Микрофон включен, не отказывается. Окей, вот они. Get out of there. Prabhupada says. What? Repeat. I know. Yes. Yeah. It's good there. People in general, especially in this age of Kali, are enamored, affected by the eternal energy, external energy of Krishna. And they wrongly think that by advancement of material comfort, every man will be happy. Wrongly think. What is material energy of Krishna? Material energy. Maya. Maya works to make us ignorant to forget our Ishtadeva. That's why they wrongly think material makes us. Maya not leave us. This is the ahankar. The mind has to stay with the ahankar. Can you open the mic? This is right. Ahankara. This ahankara till the dead not going. What does the ahankara stay with? That I am a body, I have a good knowledge, I am this, that.
Радхи-радхи-кришна, рады-рады. Очень-очень тихо. Sorry, Baba. Translation, please. А сейчас? Сейчас? Шигурден говорит, что... Шугурдев говорит, что ложный эго не оставляет желать что до конца жизни. Человек находится, думает, что я тело, я такой сякой, я такой знающий. Your face is cutting. What type of setting? This never goes. We cannot come out from the Ankara. То есть оно никогда не уходит. Сами мы не можем выйти из Ахамкары. This material energy will never leave us. Таким образом, материальная энергия не оставляет нас. Никогда не оставляет. I don't like it. The face is cutting. I can switch off. No, no. Open the button. Fix it nicely. Your face is cutting. Yeah. It's good. Ahankara. This Ahankara is very dangerous. Ahankara means my ego. Ahankara очень опасно. Ahankara означает моё эго. This is material energy of Krishna. And from that... И это есть материальная энергия. И благодаря ней развиваются материальные отношения. The, my family don't like me, but I like because of my Ahankara. Моя семья не любит меня, но я люблю, потому что такова моя Ahankara. My son, my wife, my this and that is Ahankara. Мой сын, моя дочь и так далее, это все Ahankara. I am a guru, you are my disciple. It's also Ahankara. Я гуру, ты мой ученик. Это тоже Ahankara. This is Krishna material. It cannot leave me. So bhajan is not happy. Вот эта материальная энергия Кришны. Вот почему bhajan не начинается. I don't like to do that. I want to be in material. Я не хочу совершать баджан. Мне нравится находиться в материальной энергии. Go on. Yes. Prabhupada says the same, Gurudev. I'm very happy to listen from you also. They have no knowledge. Could you translate Radhanjana or Prabhu, or I just continue to read? Which is better for you? I will take book. Yeah, Radha Govinda Baba, down the block. I'm happy to see you. Radha Radha Baba. I'm listening, but sometimes I could not understand his words. Again, say to explain loudly. You have to say loudly. We have to try to understand the subject. Not translate without understanding. Mm-hmm. Yes. Yeah. We are reading Srila Prabhupada Bhagavad Gita preface. Last part. Сейчас мы читаем Бхагавад-гиту Шрилы Прабхупады, как она есть, предисловие.
people in general, especially in this age of Kali. Люди в целом, обычно люди, особенно в этот век Кали, are enamored, affected by the external energy of Krishna. Sorry, first words I not understand. External energy. Yes, but before. External energy. That the meaning understand. External energy. Они находятся под влиянием внешней материальной энергии. You have to say loud. The speaker is high. Mm-hmm. Listen, you keep high and listen. Slowly, over period. I always like that high. And they wrongly think that by advancement of material comforts, every man will be happy. И они по ошибке думают, что благодаря развитию своего материального комфорта вокруг них, они благодаря этому достигнут счастья. And that we are doing. And we think this is Krishna consciousness. This is God consciousness. И это то, чем мы занимаемся. Мы думаем, что это преданное служение, что это сознание Кришны, но это сознание Бога. But I don't want to leave material energy of Krishna. Because I'm with Krishna. Я не хочу оставлять такое положение, потому что я же ведь с Кришной. They have no knowledge that the material or external nature is very strong. И у них нет знания, что вот эта внешняя материальная энергия очень сильна. It's strong for everyone. And material or external nature is strongly bound by stringent laws of material nature. И эта материальная энергия, внешняя энергия, она сильна по отношению к любому, она сильнее любого. И она связывает их веревками. Их связывает веревками. A living entity is happy. Come to the point. Living entity. What is I? Not material energy. Мы подошли к важному моменту. Живые существа. Кто мы? Мы живые существа. I'm not a material energy. I'm a living entity. Я не материальная энергия. Я живое существо. And I say that I'm a material energy. Но я при этом говорю, что я материальная энергия. What is this? This is the fight inside me. Что это? Это конфликт внутри меня. I don't ready to understand that I'm a living entity. То есть я не готов понять, что я живое существо. I say, no, I'm a material energy of Krishna. I'm a very good devotee. I'm practicing with Krishna. Я говорю вместо этого, нет, я материальная энергия, я с Кришной, все нормально, я преданный. Because this is Krishna material energy. Потому что эта материальная энергия принадлежит Кришне, это его энергия. Right? Так ведь? Living entity, forget. I forget living entity. This is my false. Таким образом, живое существо забывает, что оно живое существо. И это и есть эго. A living entity is happily the part and parcel
of the Lord. Живут, что является маленькой частичкой Верховного Господа. And thus, his natural function is to render immediate service to the Lord. И потому ее предназначение, ее функция — служить Верховному Господу. So here is a Yuddha fighting Kurukshetra. My living entity, I am the part and parcel of Lord, I come for service. And we said, no, we are the material energy, we have to serve the Lord. Вот что и происходит, что я живу существо, но при этом я не понимаю самого себя. И мы устраиваем внутри себя Курукшетру, сражение своей собственной природы, потому что говорим, нет, я материальная энергия. Я, вот так, я служу Кришне как материальная энергия. By the spell of illusion. By the spell of illusion, one tries to be happy by serving his personal sense gratification. Oh, so nice. So good. I'm so happy with my sense gratification. I'm fully satisfied with all my senses because sense gratification is the goal of my life. Я счастлив своим чувством наслаждения, потому что, конечно же, это же цель моей жизни. А Шилпада в комментарии написал, что под влиянием иллюзии живое существо занято в чувстве наслаждения. I am a pure devotee of Krishna, and I am living in his material energy. Я чистый преданный Кришне, и я живу в его материальной энергии. Result of my living in material energy sense gratification. Таков результат жизни в материальной энергии и в чувстве наслаждения. If this is not success, then what is the meaning of material energy? Понятно. Если нет, то какой смысл материальной энергии, жизни в материальной энергии? By the spell of illusion, one tries to be happy by serving his personal sense gratification in different forms, which will never make him happy. Итак, под влиянием материальной энергии живое существо старается быть счастливым через чувство наслаждения, через различные формы, но, как они стараются, никогда не будет счастливым. Как Ананда Махарадж translate that? He are not reading. Then you say he also writes. Yes. Then what he writes? This he writes his words. Can I read more? Go further? More text to come, little. Thank you. Instead of satisfying his own personal material senses, he has to satisfy the senses of the Lord. Вместо того, чтобы удовлетворять свои материальные чувства, необходимо удовлетворить чувства Господа. Either of this can work, not both can work. Either of this. Возможно, что-то одно. Нельзя выбрать оба направления. Impossible. I can do this also and this also. I have to decide I want this or this. Не получится так, что я буду делать и то, и другое. Нужно решить, я буду делать только это или только это. If I cannot satisfy my material energy and I cannot make happy that, how I can make satisfied to the Lord and his material energy at the same time? Crazy. Impossible. Невозможно одновременно удовлетворять свои чувства, быть счастливым в материальном смысле и удовлетворять Господа. Это безумие. What is this material energy
where your mind going, that is your energy. All day, you calculate, you think that where my mind is living. Что значит жить в материальной энергии? Посмотрите, куда идет он, где он находится весь день. Просто внутренне обратите свой взор, куда направляется он весь день. Где находится мой ум в течение всего дня? Значит, в этой энергии я и живу. Можно little question? Рада Говинда, спрашивай. Да, но у меня вопрос, знаешь, как, если и мы энергия Господа, да, мы пограничная, она внешняя энергия, то есть вот нас влечет и манит она, да, и подкупает тем, что мы одной природы, по сути дела, да, вот наше стремление, вот, да, мы ведемся на эту, да, материальную энергию. The Govinda is asking, because we are original energy or external energy, it's this is Prabhupada telling external energy of Krishna. We are Krishna devotee, why? If we have to follow Krishna, so I am material energy following. Здесь Шрила Прабхупада пишет, что живое существо все по ошибке считает материальной энергией. Вот. И таким образом думает, что я преданный Кришне. Но... I'm following the material energy of Krishna, so I'm devotee. Поскольку я следую внешней энергии Кришны, то я преданный. This is Krishna material energy, but... Это же его энергия. Yeah. Так ведь? So I'm not devotee. Разве я не преданный? I'm devotee. Я преданный. But I don't want to believe that I'm living in. Но при этом я не верю, что я живое существо. If I live, I'm not Krishna devotee. If I believe this, that I'm a living entity, I have to leave that practice what I'm doing that. Но если я поверю, что я живое существо, то мне придется оставить мою предыдущую практику преданного служения. What happened? That I'm practicing, I was honest with practicing of my material. Ведь я же честен в отношении того, что вот я часть материальной энергии, поэтому я преданный, служаю ему через вот свое положение материальной энергии. I'm satisfying my senses. I'm sometimes doing work in puja, ritual, and things are going on, happy day life is going on, good prasadam, everything is happening. Я служу своим чувствам, также провожу пуджу, предлагаю богу божествам, потом принимаю прасад, все прекрасно. Why I want to know that I'm a living identity? Так зачем же мне знать, что я живое существо? And I have to devote with my living identity and love to Krishna with living identity, why I don't know this subject, this area. Любить Кришну как живое существо, мне эта тема не знакома. Зачем? This will happen in Kali Yuga, Prabhupada, in this material time. И вот это вот происходит в Кали Югу, так пишет Шрила Прабхупада. Right? Так ведь? Да. I become preacher even, master in material energy, and I become preacher.
I'm preaching about material. Иди, я даже стал проповедником, знатоком материальной энергии, я теперь проповедую, рассказываю другим. I have no idea of living identity and to the that relation of the Lord. И у меня нет никакого представления о том, что значит я живое существо и как я связан с Господом, такие как живое существо. Right or not? Так ведь или нет? This is happening, Baba. This is happening. And this blocked me. Это то, что происходит, и это то, что меня останавливает. I want not want to lose my material energy because we are devotees of Krishna. И мы не хотим оставлять материальную энергию, потому что мы же преданные Кришне. It's new subject, living identity. Мне это новая тема, живое существо. Love going to the Krishna. Любить Кришну. Personal to him, relation to him. This is new subject. Развивать с ним личные отношения, личные, это для меня совершенно новое. This is a spiritual energy. It was material energy I'm practicing. А вот это духовная энергия. А ну я-то практикую в материальной энергии. I love Krishna and practice material energy. Я люблю Кришну, и поэтому практикую в материальной энергии. Right? Так ведь? And I am getting everything. I'm like Amazon, but I ordered this supply. И я как я с ним, у меня с ним отношения как с Amazon. Я сделаю запрос, и мне это дает, мне обеспечивает. Yeah. Это ясно? Рада Чиран, но у меня маленькое дополнение, да, или уточнение. Но ведь мы, Шрила Прабхупада также говорил, да, нашей Ачарье, что Дурга Деви, она чистая преданная служанка, то есть она тоже, получается, там, Кришна Дасри, Рада Дасри. То есть если мы дойдем до, начать смотреть, видеть и относиться к ней как вот так, то есть все, что она дает, она же благо, она нас подвигает. Я помню, я читал у Шрилы Прабхупады, да, то, что она тебя двигает и проверяет. Нужно перевести. Radhagovinda is telling, but Durga Devi is pure devotee of Krishna, and everything what she is doing for us, she gradually pushes us towards Krishna. Yeah. Да, это так. Даси, даси, баба, правильно? Даси, даси, а ну даси. Но Дурга, но bad. Only rad. Ничего. One is the material energy, one is the living entity. Есть материальная энергия и есть духовное отождествление. Part and partial of Krishna. Частичка, маленькая частичка Кришны. What a beautiful book in Bible. Какая прекрасная книга Бхагавад-гита. Понимание такое, как оно есть. Yes. Instead of satisfying his own personal material senses, he has to satisfy the senses of the Lord. Вместо того, чтобы творить свои собственные чувства, необходимо творить чувства Верховного Господа. Impossible. Невозможно это. Зачем мне это делать? Why? Зачем? I will satisfy myself or to others. Почему мне не удовлетворять себя? Зачем мне удовлетворять кого-то другого? Why? I will not do because I have no love for you.
Зачем мне о тебе думать? Зачем мне удовлетворять твои чувства? У меня же нет с тобой личных отношений. I can think if I have a relation and love with you. Why I will think? Who are you? Я могу думать о тебе, только если у меня есть личные отношения с тобой, но у меня их нету. Кто ты для меня? Without relation, without feeling, without love, can possible that I want to satisfy you, not to me? Разве возможно без отношений, без любви удовлетворять твои чувства, то есть его чувства? Lover can do. Why material energy will do when I have only my desire to satisfy my senses? Только любящий так может поступать, то есть утворять чувства Верховного Господа. I will never think for that. А иначе я никогда не буду об этом думать. Understand. Понять. Without relation, without feeling, without love, not possible. Нужно понять реальность. Без личных отношений, без любви это невозможно. Very simple. Very simple. But we have to do it. Это так просто, но нам нужно это сделать. We think that my material energy will live impossible. Up to dead. До тех пор, пока мы думаем, что материальная энергия должна оставить меня, но она не оставит до тех пор, пока мы не умрем. I listen, but Vinod Baba yesterday telling this. Up to death, material energy not living to us. If he become Mahatma, Vairagi, renounced, after that material energy is there. Вчера я слушал Винода Бабу, он говорил. Даже если кто-то станет Махатмой, великой душой, все равно будет погружен, может, тем не менее, все равно материальная энергия не оставит его. I want to cut short through that, not want to go into details. His lecture was 2 hours in this. Я сократил, я сказал лишь вывод его, потому что его лекция длилась 2 часа. He said, without taking. Changing my position, I cannot do that. Он сказал, не поменяв свое личное положение, я не смогу этого сделать. The position by mercy happened, changed my life. And that is taking shelter of Radha Dasyam, energy shelter. Energy shelter I took. Krishna energy shelter I took. Положение поменять можно, ты лишь по милости. Означает стать Радхадаси, принять прибежище у этой высшей энергии. Then Krishna's material energy is not affecting us. Только тогда материальная энергия Кришны не будет влиять на нас. Because I become his energy, Dasi. Поскольку я стану Даси, служанкой его энергии. Высшей энергии, да, Радхачаран? Highest energy. That's your highest energy. Радхачаран. This is the energy of Radhika, inner energy. То есть стать Даси, внутренней энергии Господа, Радхарани, стать ее манджари. Pleasure-giving potency. Ее еще называют антаранга шакти, внутренней энергией, или энергией, дарующей наслаждение. Хладини, баба, хладини. Рада. Аллада. Не просто хладини, а хлада. Хлада. Реальность реальности.
энергия Кришны. Это охлада. Кришна не может понять без помощи своей энергии себя. Благодаря помощи этой энергии, своей энергии, он понимает, кто он сам. This is 15, 12-15. 10-15. Это Бхагавад-гита, 10 глава, 15 стих. This energy. Вот эта энергия. Дай го, баба. Only рады рады. Рады рады. He has to satisfy the senses of the Lord. That is the highest perfection of life. Он должен удовлетворить чувства Верховного Господа, и в этом совершенство жизни. The Lord wants this, and He demands it. And He what? He want, He need it, He demand it. Ага, то есть Господь хочет этого, Он нуждается в этом. And material energy not possible. Материальная энергия — это невозможно. I will and my demand I have to satisfy. Я буду удовлетворять свои нужды. I'm not bothering others. Другими нужды других меня не беспокоят. I also was in material energy and I was in grihastha. I know this. Я тоже был в материальной энергии, тоже был в семейной жизни грихастхи. Я знаю это. I don't bother others. I bother by myself. Меня не беспокоят другие, меня беспокоит лишь мое положение. This is Krishna material energy. Это и есть энергия, материальная энергия Кришны, ее влияние. Understand? Понимаете? My Swami material energy, she don't bother for herself. She only bother to satisfy Krishna, only to make happy to my husband. Но Шримати Радика, внутренняя энергия Кришны, она не думает о себе, она думает лишь о нем, о его нуждах, о его желаниях. And for that, we have a gift of mind. Поэтому у нас есть дар, живое существо. I not understand. Last. Living entity. All sentence. What is why we? Mercy of the. In me, that there is one something is living entity. И этот дар мне, что есть кое-что во мне, это живое существо. То есть я живое существо. And this living entity is a part and partial of the Lord. And this can learn from Radhika to serve and give the all satisfaction to the Krishna. Вот это вот живое существо, это маленькая частичка Верховного Господа Кришны. И мы можем и нужно научиться в Шримати Радике, как отдать все Кришне, его счастью. And Krishna material energy will hidingly will catch us to bring again back. Но при этом материальная энергия Кришны скрытно подкрадется, чтобы схватить нас и вернуть обратно. To forget to be in your Krishna energy to enjoy yourself. Чтобы вновь оказаться под влиянием материальной энергии и наслаждать себя. Радхе.
Understand? Понятно. We know Baba talk in this 2 hours. Vinoda Baba об этом говорил 2 часа. And this cannot possible when we not become pride, means we have not abhiman of brotherhood. Это не будет возможным до тех пор, пока не появится внутренняя гордость, абиман. Я Рада Даси, я служанка Радики. If not, in spiritual energy, living entity believe and pride of that to learn to serve to the Krishna. И если не помнить, что я живое существо, не жить от этой гордости, абиманом, что я Рада Даси, и не отдавать себя полностью в служении Кришне, then Krishna will not open the door to be understand that this is the hand in the hand of the Krishna. Stand Bhagavad Gita. То есть, пока живое существо не научится у Радики отдавать себя полностью Кришне, Кришна не откроет врата к служению Шримати Радики, понять ее. И об этом говорится в 10 стихе, в 10 главе, 10 стихе Бхагавад Гиты. That is Gopi Bhav. When living sanctity start fulfilling and satisfying to the Lord with the Gopi Bhav. Это называется настроение Гопи, Гопи Бхава, когда живое существо стремится удовлетворить чувство Кришны. This is the first step in my spiritual life. Это первый шаг в моей духовной жизни. And always careful by Krishna material energy. Very careful when he can catch me back and bring back. И всегда быть аккуратным, осторожным в отношении материальной энергии Кришны, которая может меня схватить в любой момент и вернуть обратно. We know Baba is telling, Baba, I am fearful when Krishna material energy will bring me back. И Винод Баба говорит: Баба, я осторожен, я боюсь, как бы материальная энергия не подкралась ко мне и не вернула мне обратно. Only he no touch when he see Radha Das. Krishna then not touch. Кришна не тронет то живое существо, которое считает себя Радха Даси. Right? Так ли? Радха. Rade, rade. Thank you, Baba. Sweet, sweet information. Yeah, 1 hour Так, закончился час. Тише, please. Next. Yeah. Today I have to go because of a visit appointment in 10 minutes. But last, I want to say one sentence. I want to read one sentence more. Я не скоро идти по делам, но я хочу прочесть еще одно предложение. Sorry to before. He has to satisfy the sense of the Lord. Поэтому ему необходимо удовлетворить чувство Верховного Господа. That is the highest perfection of life. И это есть высшее совершенство жизни. The Lord wants this. И Господь хочет этого. And Lord demands it. И Он нуждается в этом. One has to understand. Необходимо понять. This central point of Bhagavad Gita. Это центральное понимание, центральный момент Бхагавад-гиты. Central. То есть это центр, это главная тема Бхагавад-гиты. This is the center. If you conquer this central point, you will start knowing everything. Стоит вам осознать это, схватиться за это, вы поймете все. Thank you very much, Gurudev. Today I read this Prabhupada's word and I'm very exciting and I'm happy to read with you all and thank you for your beautiful feelings.
Спасибо, Шрила Гурудев, за то, что... что мы сегодня читали вместе с вами это, и вы мне напомнили своими, наполнили меня своими чувствами, своими переживаниями, дали мне свое понимание. Спасибо, спасибо Джейн, Энди, Махараджу. Thank you, Кишери. Рады, рады. Sweet. Sweet, Бага. You are sweet. You are our Baba. Please always guide us and give us blessing, Baba. У меня есть вопросы. Рада вчера. Рада Гавина has a question. Дамодар Прабху today is busy. We can... Я сказал, что сегодня Дамодар Прабху не пришел. Шугадев сказал, ты будешь сегодня рассказывать. Рада Гавина Джи. Да, да, да. Я вот я напрашиваюсь прямо на это. Yes, yes, yes. I want it. Да, и вот Рада Чаран, там можешь найти, знаешь, Шишрадха Садханитхи, у меня вопросы будут. Ну, по этой теме. Я немножко зачитаю, да, по игре. Ну, 226 стих. Сейчас я попробую найти. Ага, я пока не убаду. Стих 226, да? Да, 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 да. Ну, это начало, там, знаешь, как, это игра, короче, лила, да, Махараджа, можно сказать. Это лила вот утра Гошка, когда лунная башня. Понял, да. Я открыл русский вариант. Угу. Давайте это, да, коли что-то Дамодар сегодня нет, раз мне это позволяют, то я спою баджан, давайте, дорогие преданные. Да. Легкий баджан. И вот для начала, чтобы мы, да, как говорит Ананта Дас Бабаджи, что когда мы поем баджан, то мы поем, плачем, молимся, да, и если у нас нет личного опыта, идем по стопам. И вот давайте вот каждый, да, сейчас мы будем воспевать святое имя. И чтобы вот эту игру, где Радха стоит на лунной башне, как все гопи узнают, что вообще Кришна идет. Мне идет, надо перевести. На Радхагавинда. Радхагавинда wants to read with us Shri Radha Rasalanidhi verse 226, the Lila Uttaragoshtha, how Krishna returning to Nandishwar, to his village, and in that time, Srimati Radhika on the moon tower looking at him. And, wow. before I will start, I want to first a little bit to sing bhajan. Да, и Кришна, говорится, он идет, и он глазами ищет только один объект, одну. И вдруг он видит, знаете, два золотых сияния грудей. Он даже не понимает, что это просто два сияния. Они начинают его сводить с ума. Он оцепеневает. Потом вот это безумие, знаешь, открытие. Оно его, знаешь, что делает? Оно его в обморок кидает. Да, да, рады. And when Krishna is returning to his home, and when he is coming close to the moon tower, he sees on the golden light which is coming from the breast of Srimati Radhika, and he has become, how to say, blind from this golden light. Радхе Говинда,
Govinda. I'm listening. Listen to me. One thing I want to ask. How to come out from the Krishna material energy in my living identity? Я хочу сказать о том, как выйти из материальной энергии, как живое существо. That is sadhana. That is sadhana. That is sadhana, not external activities. Это садхана, это садхана, не внешняя деятельность. This is inner practice. Nobody will know what you are doing, but I have to work on in that. Никто не заметит, что вы делаете внутри, что я делаю внутри, но это то, над чем я должен работать. For that, the basic thing is a bhajan. По этой причине основополагающим является баджан. Second thing is humbleness. А второе — это смирение. Third thing, you
not feel that somebody tease you or make bad words on you. Never feel bad for that. И третье, это никогда не чувствуешь, что кто-то там вас пытается заставить плакать, произносить вам плохие слова, делать больно. He can say about your body. Он может сказать это о вашем теле. Not to your living identity. Но не о вас, как живом существе. And this is the test. Somebody will tease you, bad talking to you, because you are giving examination now. Now the test is there. How much effect coming to you? You pass or fail. То есть, когда нам кто-то произносит такие слова болезненные, в этот момент мы проходим проверку, насколько это влияет на нас. How you can develop a test? Any subject you study or do, there is always test. Какую бы тему мы ни изучали, всегда в этой теме мы найдем какой-то вкус. And test give you degree, means you are qualified or not. И этот вкус, он дает вам как-то квалификацию. So from material energy, we want to go to spiritual energy, we have to pass the test. И переходя из материальной энергии в духовную энергию, мы должны пройти через экзамен, через проверку. And every time a test will come in my life. И эта проверка может произойти в любой момент в моей жизни. And then that keeping sadhana all time, that we not go back in material energy for suffering, then we stay in our sarup bhav to understand my position of Radha Das. И для этого нам необходимо садхана, чтобы всегда оставаться в таком положении защищенном и помнить, что мы Радха Даси. Сейчас Радха Говинда. Можно задать для вопроса? Сейчас, подождите. He wants to ask questions. Спрашивай. Ну тут, знаешь, тут чтобы, как Говинда Махини, Махарадж об этом говорит, что надо немножко почитать комментарии, да, и... We need to read first commentary of Govinda Babaji Maharaj for Shiradarasa Nidhi, verse 226. У меня открыта книга. Да. Он хочет прочитать. Шилгурда сначала хочет услышать твой вопрос. Шримати, она стоит на башне, да, в Варшане, и она глазами дает ей посвящение в искусство застенчивости и искусство танца. Подожди, и вот кто дает посвящение? Видишь, это верхняя строка есть в книге у тебя. Ну, в комментарии. Шримати глазами дала ей посвящение. Представляете? В искусство застенчивости и танца. Но там, я говорю, там надо предыстория. Просто я не вижу, в каком месте комментарий. Ты что-то не сказал мне, где? Это ну, вторая страница, наверху, первый абзац? Ну да, прям первое вот предложение, первая строка у меня прям. Там написано в следующих пяти стихах Шрипад описывает свои божественные четыре. Это было с самого начала. Нет, начало страницы второго комментария. Я вот оттуда, там у меня вопрос. Ну, Екульс, пока вопрос.
Но она открыла свои глаза, застенчивость, не оставила их полностью. Я вижу здесь что-то такое. Видишь, Ямалу начинается предложение. Вот Ямала отправная точка для тебя, Радхачаран. Видишь, Ямалу в таком состоянии, да? Но здесь надо понимать, что Рада ей говорит, раз говорит сначала этой Кинкари, да, что Сакиш Ямала, поклоняйся же этому Махеши нежными бутонами своих лотосных грудей. О, прекрасно ликая девушка, говорит Радхарани, да, твоей подруге. Я еще пока не нашел. Я открыл вторую страницу, слов «пожалуйста», правильно, да? Потом второй абзац. Шримати подумал, ага, как сладок мой Шьяма. Сейчас он уйдет. Я там вообще? Нет. Это ты далеко забежал, да. Я начал с этого. Открыл страницу, комментарии. А, Ширадик ответила, Саки Шьяма, поклоняйся же этому Махеши нежными бутонами своих людей. Да. Давай с этого. Прочесть, да? Или Брудева? Да, читай вот прямо вот с этой страницы. Ну, или момент. Понял. Шри Радика replies. Саки Шьямали. Worship this Махеш with soft buds of your lotus-like breasts. Одно предложение или больше? Ну, прочитай, да, вот здесь этот абзац. О, fair-faced girl, when Mahesha is satisfied with you, he will fulfill your desire and that immerse me in the ocean of nectar. Я прочитаю это по-русски. Давай я прочитаю. А, хорошо. Давай я прочитаю. Да. То есть мы должны понимать, вот я для русских преданных скажу, что это разговор, там Кришна на дороге видит груди, ее груди от сияния сходят в безумие. И вот Радхика в таком состоянии, представляете, какими она его видит, какой он ее видит, он даже ее не понимает, он просто видит два сияния. И Радхика говорит подружине, о Шьяма, подруженька, поклоняйся этому Махеши, да, кого они видят, Говинду на дороге, нежными бутонами, говорит Радхика, своих лотосных людей. О, прекрасная девушка, если Махеша, да, Кришна, мой любимый Говинда, будет олицетворен тобой, и когда он исполнит все твои желания, и тем самым так, именно так он погрузит меня в океан нектара. Когда исполнит твои желания. О, fair faced girl, when Mahesha is satisfied with you, he will fulfill your desires and thus immerse me in ocean of nectar. И Шьяма, да? А, тогда говорит... Да, у тебя микрофон выключен. Нет, не выключен. Я его не выключал. Ага. Гурудев нам говорит, да? Или что-то? Нет. Да, и у меня вот маленький вопрос, на этом месте остановимся, да?
Вот это чувство, эмоции, неинтересно, мнение, кто там, старших преданных, что вот это состояние, что вот эта волна эмоций, да, которая говорит, что видя радость, то, что ее подружка, если она, да, если ей Махеша будет удовлетворен тобой, он исполнит, когда он исполнит свои желания, это погрузит меня в океан нектара. Сейчас Шибедов немножко занят. Радхачаран, ну ты понял вопрос, нет? Или я, может быть, спутанно говорю? Я лишь понял, какое место тебя интересует. Да, но это только начало. Там буквально через абзац, даже через три строки, там будет еще один очень прям жгущий меня, да, вопрос. Ну, такое подметочка. Да, вот этот танец, помните, я начинал говорить, что есть служанка потом погружает, Радхика, она погружает эту шьяму, то есть они так обменялись любовью. Подожди, обратил внимание, поэтому я хочу перевести. Шимати Радхика, Телин Тушьямала, her girlfriend, all fair faced girl, when Mahesha is satisfied with you, he will fulfill your desires and thus immerse me in ocean of nectar. He's interested in this point. Yeah. What? Mahesha. Yes, Shrimati Radhika is telling, if Mahesha will be satisfied with your offerings, before Shrimati Radhika told, Saki Shyamali, worship is Mahesha. Шилберде спрашивает, что ты хочешь узнать? Что ты хочешь понять? Рада Говинда, ты здесь? У меня не получается нормально прочесть для Шилберде этот отрывок, потому что он сейчас, у него сейчас обед. Вот. Я прочел один раз, но... Он снова и снова спрашивает, в чем твой вопрос? What you want? Да, I что want ты? Он говорит, я хочу знать, что ты хочешь. And I have to read both. Тогда я смогу погрузиться в чтение. What is the subject itself? То есть, что за предмет, что за тема тебя интересует? If you don't know, on the explanation, then read both. You have to read both. Okay. Я прочту для Гурудева еще раз. Шримати Радика, но Шри Радика replies. No, from there, no, one paragraph. Вот и параграф? Now the time for Krishna Uttara Goshta has come. And all the gopis become mad after seeing Krishna again. Радикан, тогда ты читай по-русски. Это сначала второго абзаца читаю я. Сейчас время Утарагошти Кришны пришло. Вот это место. Нашел? Шибурда попросил прочитать это. Returning. Шибурда спросил, что такое Утарагошти. Я сказал, что это возвращение с пастбища. Да, Утарагошка, баба. Прочти по-русски первое предложение. Окей. Сейчас пришло время, во время пришло время утра кошки. То есть Кришна гонит кошек своих на пастбище, вернее, на дойку в деревню, мимо Варшаны. Все гопи сходят с ума. Knowing that the world, knowing that the world and chanting prince of Braja
will extinguish the pain of their separation with his beauty and luster. Yeah. Прочти, пожалуйста, тот, как он тушит пожары по-русски. Это следующее, второе предложение. Ну, дальше. Второе предложение. Зная, да? Ага. Все гопи знают, что очаровывающий весь мир, да, возлюбленный всех, каждого атома во Вселенной, принц Враджа, сейчас, когда он будет проходить, он погасит в сердцах гопи и всех жителей Вриндавана, включая Радху, погасит боль их разлуки своей красотой и сиянием. И сотни гопи, все гопи Вриндавана поклоняются, то есть они, да, они бросают взгляды вдаль, они поклоняют, проводят пуджу дороги своими подобным цветам взгляды. Когда Кришна идет в Нандишвару со своими бесчисленными коровами, дружками, пастушками, и в это время его глаза, Кришны, вот о чем я говорил в начале бхаджана, да, они постоянно, они подобно птицам чикора, ну, трисогузки, да, скажем. Они, эти глаза, его глаза страстно, постоянно ищут везде единственное для его сердца, для его жизни, луноподобное лицо Радхи. Hundreds of gopis worship the robe with the cover head with the flower-like glances as Krishna walks towards Nandishwar. With his innumerable cows and cover head boyfriends and his chakora bird-like eyes, sick Radhika's moon-like face. Touch. Да, и когда Шримати Рада, когда она стоит на смотровой башне Чандра Шалика, одна из ее подружек, гопи Шьямала, стоящая рядом, она говорит, знаете, как восхищение, да, она восхищает, потому что вот он, ее удача, да, ее счастье пришло, вот этот момент их. И служаночка, да, подруга Шьямала говорит: Рада, ведь стадо будет пройдет очень быстро. Сейчас нет времени гордо притворяться, быть застенчивым. Ведь посмотри. Я по предложению. Then Shrimati stands on the Chandra Shalika watchtower. Your loyal gopis friend Shyamala says, Radhe, there is no need to proud of the pen, to be shy here. Значит. Да. Говорит Шьямала, да, времени мало. Посмотри, твой любимый здесь. Нет нужды гордо притворяться, быть застенчивой. И она продолжала: награждающий благословение, Пашупати, Шива или Кришна, посмотри, он проходит перед нашим дворцом. Брось же скорее свои лотосоподобные взгляды. Да? Брось же свои лотосоподобные взгляды, подобные беспокойным шмелям, зрачками. Взгляни скорее на них. The loyal king, the best of blessings, Пашупати, Шива, Кришна, has come before you. Throw your lotus-like glances with their restless blood bee-like pupils at him. И когда Пашупати будет доволен, будет счастлив тобой, да? Это говорит служанка. Когда Пашупати будет доволен, счастлив тобой, он освободит, в конце концов, и освободит и охладит
тебя от всех любовных страданий. When Pashupati is pleased with you, with the words of Maitreya, he will release you from all amorous affliction. Дальше. Ямала сказала: «О, Рада, я хочу напомнить тебе, у нас не будет такого шанса. Ты не получишь так часто подобного благоприятного шанса или момента». Радхика, знаешь, как она застенчивость, да? Мы потом там будет место, что она вуалью, она накинула на себя вуаль застенчивости. You don't get such auspicious chance often. И вот эта, да, Радхика, которая, представляете, она видит, что ее любимый вот стоит там в нескольких метрах на дороге. Коровы идут, да, вот эта пыль Вриндавана. Что все, сколько счастливых людей там душ, да, вот все Бриджабаси, они любят и счастливы видеть Кришну. It's that moment, so many people from Бриджабаси meeting Krishna when he's returned to his village. So much dust from the cows coming. Как Махарадж говорит, Саки Бхава, да, две подруги. И Радхи, как равно, ей отвечает: «О, подруженька, что...» Знаете, как ты меня просишь скорее одарить его взглядом, но покажи, он будет счастлив. О, Шьямала, подруженька, поклоняйся сама этому. Скорее же этому Махеши, да повелитель коров, да, или Пашупати, Махеши нежными бутонами своих лотосных путей. And Shrimati Radhika replies to Shyamala. Sakhi, Shyamala, worship this Maheshi with the soft buds of your lotus-like breasts. Наша Свами не продолжала. О, прекрасноликая подруженька! Если я... Знаете как, а Рада — это же эмоция, она как бы, мы должны понимать, что это Лалита, да, это Лалита, но мы должны понимать, что и Рада, она видит Кришну, она опьянена, она безумна, она счастлива, она радостна, но она игрива. И we must understand this moment, that even Shrimati Radhika is shy, she's so shy, but at the same time she's Lalita, means so much playful. И Радхика, знаете, искренне она говорит: «О, Шьямал, если Махеша, я переведу своими словами, если мой любимый Говинда будет доволен тобой, да, если ты грудь, она предлагает мне показать, он исполнит все твои желания сердца. И если ты будешь счастлива, то и я, это погрузит меня в океан нектара». Рада Чаран. Рада. Пропали у нас, да, эти переводчики? Рада Мохана. Матхави, пока у нас нет переводчика, подскажите, я правильно, может быть, я смутно формулирую, да, вопрос тут вот как бы есть. То есть Радхика, да, вот
какое чувство, да, то есть как она счастлива, да, если вот Кришна, она же для Кришны, по сути дела, да, и она просит, чтобы служанка, да, его порадовала, если он будет доволен ей, да, он исполнит ее желание. А если будет доволен Кришна, то это и Радхику, да, погрузит в океан нектара. Вот это отношение, какое-то чувство особое Радхики к своим, да, вот, по отношению к Кришне. Ну, все, появился переводчик наш. Рады-рады, Радхакиран. Микрофон не работает. А, теперь работает? А, да, хорошо. У меня связь с тобой прервалась из-за интернета в том месте, где ты прочел «О, светлоликая!» То есть мать Радика обращается к Шьямале. Вот в этом месте. То есть чуть-чуть не дочитал. Да, ну поклоняйся бутонами своих грудей. И потом она говорит, Радхика, представляете, она опьянена. Она хочет своего Кришну. Она все использует. Да, вот как бы Рада, она же Кришна Даси, да, то есть она всех использует, все гопи, манджари, да, коровы, павлины, попугаи, обезьяны, они все в служении ему. И она использует свою подругу. And in this moment, Shrimati Radhika is telling, O Sakhi Shyamala, worship this Mahesha, the soft buds of your lotus-like breasts. This means Shrimati Radhika, she wants to engage everything in service of his beloved Krishna. Everything. Nani is not Krishna. Nani is not Krishna. But this... Mahesh is Nandeshwara. Nandeshwara? Nandeshwara is a place where Krishna lives. Шри Гурудев говорит, Махеш — это не Кришна. Это Нандешвара — это место, где Кришна живет. Если мы отправимся в Нандагаун, там есть храм Госпошивы, и его зовут Нандешвара. But why is Shrimati Radhika using this name, Mahesh, for Krishna in this place? What? She's telling Sakhi Shyamali, worship this Mahesh, the soft bars of your lotus-like breasts. Because Nandeshwara is removing your ignorance. Потому что Нандешвара, я спросил Шугурдев, а почему здесь Шримати Радика использует имя Махеша вместо Кришны? И Шугурдев объясняет, потому что он тот, Махеш тот, кто убирает невежество. He removed the ignorance. Он убирает невежество. This is the one. So make big heart. Big breast means big heart. Большая грудь означает большое сердце. Откройте свое сердце, сделайте его большим. Because your ignorance will finish. Потому что твое невежество закончится. Krishna only lives where there's no ignorance. А Кришна живет лишь там, где нет невежества. Ignorance he don't live. Он не живет там, где невежество. Вот в чем смысл слова Нандешва. In material identification we come out from that. Это, то есть, that is the place of Krishna living. То есть мы выходим из материального отождествления, чтобы быть там, где живет Кришна. Nandeshwara is protecting the place. No ignorance. Nandeshwara означает тот, кто защищает место. This is the meaning of Nandeshwara.
В этом смысл того слова, этого имени Надеша. A big breast, big heart. Большая грудь означает большое сердце. When they make the big heart, ladies, they have to make big breast. Когда, то есть когда сердце женщины большое, то есть она любит сильно, то это проявляется. Heart, то это означает, что это внешне проявляется в большой груди. Because your ignorance will finish. Поскольку твое невежество закончится. Will remove all your... Потому что Нандешвара уберет все твое невежество. Продолжаем. Разочаран, ты поверни камеру, чтобы все было видно, дорогой, а то мне не хватает видеть тебя. Может быть, там Махараджа. Ну, давай на тебя, да. Не, я могу повернуть на Махараджа, мне тогда будет не видно, он повернет обратно. Можно, сейчас видите, Гурудева. I understand question. Ну, я вот не знаю, Радха Чаран, либо дальше читать, либо у меня вопросик маленький. Вот, вот это состояние Радхи, вот итог, итог вот этого диалога со своей подругой, да, то есть она, по сути дела, она предлагает ее как Кришне, как, да, вот, как свою севу, да, удовлетворимо его, да, послужить. Потому что... Этим ты, со своим служением, ты погрузишь меня в сансару. Да, то есть это чувство радхи. In this conversation with Shrimati Radhika and Shyamala, we can see what Shrimati Radhika wants to offer Shyamala to Krishna. Shyamala is a sakhi. Yeah. Sakhi has the desire to meet Krishna directly. He is not a manjari. And Shyamala is a new Sakhi. Shyamala является подругой Шримати Радхики. Сакхи. Она не манджари. И она новая подруга. Radhika is asking, I first see you from where you are coming. Она спрашивает у нее, откуда я тебя первый раз вижу? What is village? Из какой деревни ты пришла? Radhika. То есть даже Радика не знает. Why? Then she say this Nandeshwar Mahesh will remove all your ignorance. И она говорит, тогда Нандешвара Махеш, он удалит все невежество у тебя. When we go to the Diksha and Harina, my Gurudev, I don't know you, but he said, go to Kopeshwar and put the milk 10 kilos. Я не знаю, как у вас, в вашем случае, но в моем случае, когда Гурудев давал мне посвящение, дикшу, вот, он устроил так, чтобы предложить Гопешвару 10 килограмм молока, 10 литров. Я спросил, зачем Гурудев? Why to Shiva? I was Shiva, but the Gopeshwar. He said, go and Gopeshwar do. I said, I'm a Krishna. I want to be Krishna, devotee, Radha, devotee. Why to put the milk to the Gopeshwar? Я спросил учителя, зачем предлагать Гопешвару 10 литров молока? Я хочу быть преданным Кришне. Зачем мне предлагать Гопешвару 10 литров молока? Because Gopeshwar can remove the ignorance. Gopeshwar can give the ignorance. Потому что Гопешвар Махадев может убрать невежество, а может покрыть невежество. Shiva gives ignorance, he's the controller of ignorance. Он управляющий невежество. And she removed the ignorance. Это он может убрать его. So her wife is Mahamaya. А его жена Махамая. And we are affected with Maya. Мы находимся под влиянием Майи.
So we have to out, if you want to out from Maya, Mahamaya and Maheshwara. Если мы хотим выйти из-под ее влияния, то нам поможет Махеш, ее муж. Итак, Шимати Радика обращается к своей новой подружке. Она не Манджари. Она из Саки, подружка. И это происходит в Нандагауне, то есть близко к Нандагауне. And this is the Sakhi, Shyamala Sakhi, with the new Nandagauna. Yeah, Shyamala, подруга Шримати Радики, она из Нандагауна, она новенькая. And sometimes Krishna also becomes Shyamala. Sometimes Krishna also. It's not being made the Shyamala Sakhi. А иногда Кришна превращается в Шьямала Саки. Поэтому нам необходимо прочесть эту игру и таким образом обнаружить все мелкие детали, все мелкие подробности. Каков смысл и как это правильно понять? То есть каково значение этих слов и как их правильно понять, как их правильно соединить. И мы медитируем на то, как в этом всем участвует Манджари. На что медитирует Манджари в этой лиле? Это моя медитация. Поделитесь, Баба, на что ты медитируешь в этой игре? Radha Govind is asking, can you share your meditating in this lila? Nothing. Because not Manjari. Шукрадев говорит, нет, меня там нету, потому что там нет Манджари. Радика там. Манджари are not there. Not mentioned. When Manjari will come, I can meditate. Когда Манджари появится, тогда я буду медитировать. Тогда я могу. Ача, ача, баба. Ну сейчас мы подойдем к вопросу. Now we're coming close to the his question. His point. Да. Я. Радачаран, давай дочитаем, как бы, да, чтобы такая, как, какой-то кусок вот так эмоций, картины игры был до конца. Я читаю дальше по тексту. Mm-hmm. Пока разговаривают, да, Шьямала и Рада. Рада беседуют. Ой, да, Шьямала. Подруги. Пока они говорили так. Да. То есть Кришна, помните, Радхика его направляет Шьямалу, типа, покажи ты груди ему твои. И Кришна таки встречается с глазами Шьямалы. Да. Кришна перестает, а как он перестает? Он же стоит, да, он на дороге с коробками. То есть он взглядывает Шьямалу, одаривает вот этим взглядом, да, о чем просила ее Радхарани. While they speak like this, Shyama stares at Shyama's face. Uh-huh. While they speak means Radha and Shyamala, Sakhi. Shyama means Krishna, stares, looking directly. At the Shyamala's face. Да, дальше. Да. И затем Ананта Дас Бабаджи пишет комментарий. Каким же сладостным и немного склоненным, да, вот от смущения, от застенчивости, каким же сладостным. Ну, представляете, Шьяма, да, любимый Кришна Радхики, он посмотрел на нее, и она стала таким сладостным, ее да, выражение лица, немного склоненное. Немного стесняющийся. И Радха, наша Свамини, когда она, глядя на Шьямалу, в таком, да, в таком необычайном состоянии, наша Свамини, Рада, она глазами, своими глазами дала своей подруженьке посвящение в искусство застенчивости и танца.
how sweet is Shyamala's slightly lowered the bashful face then. Since Yamala in this condition, Srimati gives her initiation in the art of shyness and dancing with the eyes. Да, тут у меня вопрос, Махараджу. Да, вопрос, что вот это посвящение, ну как бы с эмоцией застенчивости, да, мы, ну можно представить, да, имея на, ну, какой-то вот. А вот танец, ну как бы, ну я могу что-то, да, там надумать себе, но я хотел бы вот мнение Гурудева услышать. Вот это посвящение в танец. Я думаю, наверняка же она же и манджари должны это знать, да, это искусство. Now, или нет? Asking, Shrimati gives her initiation to Shyamala Sakhi in the art of shyness. And Radha Govinda is telling, okay, I can understand this, but what does mean dancing? And more. Шри Гурудев говорит, надо прочесть больше, тогда он объяснит. Ну все, тогда читаем дальше, да? Да, то есть мы закончили. То есть со Шьямалой тут такой короткий комментарий, Ананта с Бабаджи, да, по этому поводу. Он сразу же переходит, да, ну, взгляд. То есть Кришна видит Шьямалу, но это не Рада. Он ли, для него он ли Рады-Рады, да, он, ему нужна Рада. Now, и тогда глаза Кришны. They come in gradually to exchange meeting between Krishna and Shrimati Radhika. Because then Krishna is looking and Shyamala, still, Shyamala is not Rada. Да, и вот он, представляете, этот момент, вот Кришна и Рада встречаются глазами, подобные птицам Чикора, глаза Кришны. Мохан, сейчас пали на лудоподобное лицо принцессы Вришабхану, Свами Нирадхики. Krishna's Chakora bird-like eyes have now fallen on the moon-like face of Vrishabhanu's princess. Yeah. So this Shyamala Sakhi is who is the Krishna. Так кто ж такая Shyamala Sakhi? Это Кришна. Что Гурудев говорит? This is the thing. Then he said that you go to Mahesh to remove your Maya. И он, и вот почему она говорит, ты должен отправиться к Махешу, чтобы он убрал твое невежество. Да-да-да. Ты хочешь быть Шьямалой, но... Ты хочешь быть Шьямалой, но ты не Шьямала, ты Шьям. И она говорит, отправляйся к Махешу, ему поклоняться. Я знаю, что ты Шьям, ты меня не обманешь. Ты хочешь меня покрыть тоже невежеством? Не-не-не, отправляйся к Махешу. Нандишвару, он избавит тебя от невежества. Maya cannot affect you. To me. Maya не может затронуть меня. So we want to be Radha-Dasa. Вот почему мы хотим быть Рададаси. Maya, we create Maya and he acts in Maya manipulation. Maya, we. Means he creates the Maya and he also shows Maya to change himself in Shyamala Sakhi. But she is not Sakhi, he is a male. Шри Гурудев говорит, он Майяви, что означает, что он создал Майю, он действует в Майе. То есть
разные иллюзии, разные обманы. Например, притворяется Шьямасаки, но он не Шьямасаки. Он изначально мужчина, то есть он не женщина. И Шимати Радика говорит, не, невежество не сработает. То есть это вот иллюзия, обман, ты меня не обманешь, не сработает. Она не подействует на меня. Угу. Удивительно. Теперь ясно? Да, да. Maya be it always live in the material Maya he wants to show us on the external. Он все время живет в Майе, во внешнем, и хочет нам его показать, поэтому его зовут Майя Ви. Тот, кто создал Майю, его зовут Майя Ви. Но его глаза стали подобным птицам Чакора. И в этот момент она поняла, что это на самом деле Кришна. Поэтому надо стать исключительной служанкой Радики. То есть исключительно полностью только ее служанка. Ясно? Да, да, Гурудев. Radha Dasi moves in the dream also, not dream Krishna. Radha Dasi означает, что даже во сне не мечтают о Кришне. То есть служанка не думает о Кришне даже во сне. But so many times. Но мы так, так долго слушали о Кришне в Испоне, в Гаудия Матхе, поэтому Майя меня никак не оставляет, не хочет оставлять. Кришна, мы слушали Кришна, Кришна. Но Радха. Нет Радхи. Only Narayan Maharaj, by the mercy, he started talking. Prabhupada talked, but he didn't do it. Только Нараян Махарадж говорил о Радике. Шрила Прабхупада скрытым образом говорил о Радике. But he only talked about Radha, not think how to be a Radha. Они говорили о Радхе, но не привели, не приводили к Радхе. And to make us high power. Не помогали обрести постоянство в настроении я радодати, то есть хай бхавы. Вот почему с нами происходит санчари бхава, то есть постоянная смена настроения. Сегодня я в настроении гопи, завтра в настроении подруги Шимати Радики, послезавтра я в телесном сознании. But this all happening in my external material. Но все это происходит в моем внешнем материальном сознании. Весь философ. Because some stories spoke that we remember. Потому что мы просто изучали философию какие-то, и запоминали какие-то истории для примера. But all is Krishna. Но все это Кришна. Мы не поняли. So mind covering of external material energy of Krishna never grows. Вот почему внешняя энергия, которая покрывает меня, все никак не оставит меня. So I forget my
mind, spiritual identity that I'm also. Вот почему я забыл, что кто я, что я духовное существо, что я душа. And that is my sarup to be a Radha-dasa. И это моя сварупа быть Радха-даса. Without Rasika it's not possible. Но без Расика это никак невозможно. Totally we have to surrender to Rasika. А, я, наверное, неправильно перевел, я сказал Расика. Без Радики это никак невозможно быть в сознании своей сварупы. Даже когда Кришна пытается скрыть себя и приходит к Шримати Раде как ее подруга, как какая-то девушка, она его узнает и говорит, нет, ты меня не обманешь. Она говорит, лучше поклоняйся Нандишваре, Махешу, Шиве. Убери свое невежество, да? И все, еще он в невежестве. Кукрушна is telling. Радика is telling to Krishna. Радика это говорит Кришне. Still in the... Ты все еще в невежестве. Ты хочешь обмануть? Тебе надо совершать пуджи Махешу. То, что ты хочешь на других повлиять, то есть сделать других невежественными. Сбить с толку других. То есть необходима чистота, никакая примесь невозможна, то есть невозможно примесь. Understand. Yes, yes, Shubhita. We want to be a Sanjali Baba. No mixture. That you have to decide yourself. Радхачаран, я, знаешь, как добавлю на слова Гурудева, да, что мы не должны забывать Санчари Бхаву, что, знаешь, как здесь в конце этого большого абзаца, то, что мы читаем, да, здесь есть, что сколько же когда Радха с Кришной смотрели друг на друга, да, какими влюбленными глазами, и говорится, что Саки и Манджари, да, наши Гурудеви, они видели и свободно, да, наслаждаются этим, написано в комментарии. Но я от себя хочу добавить, да, что они же мы должны запомнить, да, вот ее эмоции, вот в этот момент, в этом состоянии, да, она потом луки стрелов, представляешь, что как она очаровала Кришну, как он ее очаровал. И чтобы записать эти истории, да, чтобы потом Радхике напомнить, да, о возлюбленном. Вот, как я Манджи, да, как маленькая последняя, я пытаюсь так это видеть. Я переведу, что. At the end of his paragraph, Nandasabhati Maharaj written what Manjari also were. Read me here. Maid servants relishes this nectarian amorous sight through the cups of her eyes and the sounds of inarticulate streams and jingling ankle bells and vest bells, what are like drums announcing Cupid victory, enter into her ears like streams of nectar. Who is Cupid? Who is Cupid? Cupid. Кто такой Купидон? Здесь говорится, что
сейчас скажу, что вот эти вот звон колокольчиков ножных, поясных колокольчиков, которые подобно барабанам, провозглашающим победу Купидона. Кто этот Купидон? Я не пойму, в каком ты месте читал. Это вот это вот то место, конец этого абзаца, где говорится, что манджари, служанки также наслаждаются этим нектаром. И там сам говорится, что звон ножных колокольчиков и колокольчиков на поясе подобно барабанам, провозглашающим победу Купидона. И Гурдев спрашивает, что это за Купидон? Кто этот Купидон? Вот так. Ну, я думаю, понятно. Бог любви, да. А Купидон Вриндавана – это Кришна. Это значит по обращению к Кришне. Нет? Кришна – это Кришна. А победа означает? Победа всегда за Радхикой. A victory always belongs to Radha. No, victory is not. Что говорит, это победа Купидона. А, то есть тот, кто пытается внешне изменить свой облик и представить как Шьямана, победа над ней, над ним. Но Шимати Радика истинно взглянула, проверила, так сказать, и сразу же поняла, что это Купидон Кришна. Это не Шьямана. То есть он проиграл игру? То есть это Купидон проиграл игру? И манджари наслаждаются этим зрелищем, то есть как Шримати Радика побеждает Купидона Кришну. Ясно? Ача, ача, рады, рады. Ача, баба. Ача. Ну тогда у меня еще вопросик, little question. А мы вернемся, Радхачаран, давай про танец. Вот посвящение в танец, коль уж пошла такая эта пляска. Ну, мне интересно. Ну, как бы дала посвящение. Ладно, мы договорились, да? Благодаря Махараджу. Шьямала – это Кришна. По сути дела, да, она же его заставляет. Пока, ну, типа, покажи, брось взгляд, улыбнись ему, да. И вот, она дает посвящение Кришне в застенчивость, да, и в танец. Вот что за танец, который дает Радха посвящение, да, Кришне? Там что-то было про да, застенчивость и танец взглядов, танец глаз. Ну, у меня, видишь, у меня просто в моем этом и танца. У меня такой комментарий, видимо, не очень совершенный или законченный. Танец глаз там написано, да? Угу. Не, ну, еще шикарней. Пускай Гурудев скажет вот два слова. Вот этот, вот, опять же, в этом состоянии, в этом, да, вот, когда они глядят друг на друга, когда она его побеждает, да, вот в этом, в диспуте, как в поединке любви. He's asking about, against asking about, when Shrimati Radhika gives her initiation in the art of shyness and dancing with the eyes, about the dancing with the eyes. What is the art? То есть она учитель. А он ученик. И он начинает следовать ей, своей госпоже. Как двигать глазами, как танцевать.
А, Радагрина, тебя не слышно, у тебя выключен микрофон. Рады, рады. Гурудев, пожалуйста, тогда вот про взгляды, да, вот эти стрелы и луки, луки, стрелы и взгляды, взгляды, стрелы, а луки, брови изогнутые. Вот это натяжение бровей Радхики, которое оно сводит с ума от Кришны, и который падает, вот, он без сознания сейчас упадет. Он уже летит и падает, и потом он еще говорит, Рада Чиран, вот спросил Гурудева, что, что со мной будет, если эти взгляды сейчас долетят, они еще не долетели. Рады, рады. Не знаю, попробуем, родной. He is asking about this Shrimati Radhika friends, about her brows, like bow, strong bow, and now these arrows of her glance already coming to Krishna, and now he will be soon lose his consciousness. He wants to hear about his glances. Он уже все проиграл, как только появился перед взглядом Шримати Радхи. Как стоило только предстать перед ее очи, он уже проиграл. Поэтому говорится, глаза подобны птицам Чакора. Он же Верховный Господь, которому все принадлежит. Он превратился в Чакора, которая плачет. Она ждет, когда хотя бы чуть-чуть нектара ей достанется. Попрошайку, то есть Кришна из Верховного Господа, обладателя всего, превращается в попрошайку. Его глаза жалостны. И Радика дала ему посвящение в этом. Наделив его смирением. Эго не будет, эго на земле любви не работает. Радика said, I initiate you, you are my student now. И теперь Радика говорит, я инициировал тебя. Теперь ты мой ученик, следуй за мной. Понимаешь? Да, да, да. Рада Чиран, я хотел добавить вот то, что Гурудев сейчас сказал вот буквально, да? Бог теряется. И вот тут три раза в комментарии, да, вот следующий, это 227 стих. Представляешь, у меня прям подчеркнуто там по тексту. Я не знаю, Бог, Расова Исаак, говорит три раза. Вот он, я не знаю, что случится дальше. Я не знаю, что произойдет. Представляешь, он говорит, Говинда, Мохана. Я не знаю, что произойдет, когда эти стрелы долетят и пронзят мое сердце. И затем третий раз в конце вот комментарий он говорит, я не знаю, что случится, да, когда пронзит мое сердце взглядами. Вот, ну, состояние, да, то, о чем Гурудев говорил выше, что Бог вообще, то есть он, получается, не Бог по отношению к Радхике, да, то есть она его Бог, and если он не знает что-то. Радхагавин, дай перевести, а то я забуду все. Да-да. In the next verse in commentary, Ananda's Babaji Maharaj continues with idea, with what Krishna is telling, what will happen with me when this arrow like glance of Shrimati Radhika reach my heart. What will happen with me? I don't know. And Ananda's Babaji Maharaj repeating these Krishna's words in next commentary three times. In the beginning, in the middle, in the end. Krishna is telling, I don't know what will be with me. In this case, this means he is in front of Shrimati Radhika, he is not God. He is not God in the front of people. Он даже... Шукрадев добавляет, Шукрадев говорит, что он даже не является Богом перед Манджари, перед преданными. И перед подругами Шримати Радхики он тоже не Бог. И перед Гопи он не Бог. When we are in the gunas, or when we are in external energy of the Krishna of Maya, then we see God.
Лишь тогда, когда мы в гунах, когда находимся под влиянием материальной энергии, вот тогда Он для нас Бог. So He wants to keep us in material energy to the person every time that He always recognizes me like a God. Поэтому Он нас хочет удерживать в рамках материальной энергии, чтобы мы всегда видели в Нем Бога. He don't want that anyone lose it. Он не хочет, чтобы кто-то потерял это видение, что Он Бог. And we are also influenced. И мы также находимся под влиянием этого. This is the only mercy of Radhika, our living entity, that we bring out from that. И это лишь милость Шримати Радики. Она может вывести из этого состояния невежества живое существо. А иначе мы будем всегда ему верить, Верховному Господу. Потому что мы постоянно находимся в подлении его материальной энергии, мы живем в материальной энергии. Винод Баба сказал, это записано. Он говорит, даже я не могу оставить материальную энергию. Он говорит, как только в уме я оставляю, если я оставлю, вот с наступающей материалики, немедленно материальная энергия схватит меня. Thank you, Gurudev. Bhagavad-gita is also very connected to the Lord. Bhagavad-gita также очень связана с Шри Вилапкусуманджали. And Chaitanya-charitamrita is also very connected to the Lord. И Шри Чайтанья Чаритамрита очень сильно связан с Шри Вилапкусуманджали. So we have to prepare ourselves to understand, really understand. И нам нужно подготовить себя к подлинному пониманию. Радарада Суданити и Вилапкусуманджали. If we will not understand, we will imagine some new ideas there. Иначе. And he will never give chance to not believe that he's not God. Иначе мы будем представлять что-то свое, в смысле какие-то свои иметь идеи, и материальная энергия Кришны нас никогда не отпустит. And he will keep material enjoyment and material energy. His mind is very powerful. Его материальная энергия очень могущественна, будет удерживать в своем царстве, в рамках чувства наслаждения. Нам нужна сильнейшая жажда. Чтобы работать над этим, нужен сильнейший, интенсивный баджан. Jump out from here to the heaven. Without intense, not possible. Невозможно запрыгнуть сразу же на верхушку. Не без сильного баджана. Это не работает. Это нелегко. And who don't want to leave the name of Krishna. His Krishna is dancing in his head. He gone cast in this life. And who is a gone cast? He will never become Radha-dada. Krishna will catch him like Krishna. То есть тот, кто оставляет святые имена, то есть танец Кришны на голове, тот будет схвачен Майей, то есть Калей. Вот. Все, дело закрыто. Камна catch Radhika and Kamunai. You are Krishna.
Шьямала попыталась обмануть Радику. Ну, Шимати Радик сказал, не, я знаю, кто ты. Требуется полная честность с самим собой. Even that Krishna cannot lie from her, what about us? Даже Кришна не может солгать ей. Что говорить уж о нас? Да. He becomes a student of Krishna. Он становится ее учеником. Что уж говорить о нас? She initiated Krishna. Она дала посвящение Кришне. What I am running for, material energy, and we are very happy with it. А мы бегаем здесь с материальной энергией, счастливые. And we don't want to come out. И не хотим выходить из нее, из материальной энергии. Intense desire and intense identity. Требуется сильнейшая жажда и сильнейший баджан. What is the reason of not developing my material sarupa? This is the reason. Почему не развивается моя манджари сарупа? В этом причина. Рады-рады. Но Кришна, но Гопи-сай. Only Rade Rade, only Manjari Baba. Rade Rade Gurudev. Thank you, Baba. Beautiful, beautiful Katha, sweet. I'm happy. Спасибо, Рада Чиран, тебе, дорогой. Рады. Всем преданным вот, русским, японским, Гурудева, всем ученикам, ученикам. Да, thanks Rade. To all the Madhavi, Ананда Майюшка. Madhavi, Russian devotees. Now 15. Рада Чирана, спроси, можно мы вот эту игру еще докончить, скажем, на следующем зуме? Она, этот мы только половину рассмотрели. Ну вот как бы вот этой игры. Утара Гошха. Рада Говинда is asking, it's possible next time to continue this lila? No. Нет, другая лила будет. Okay. Это все. Хорошо. Все. Радика инициировала Кришну. Что ты еще хочешь знать? Он стал ее учеником. Нет, он будет прославлять Радхику, нашу свамини, как что она с ним творит, как она вообще ее, как она его вот так вот крутит, знаешь, как ключами вот так прилпом. Нашей своей Говиндой. Спасибо, Брутенький. The next part it will be a description of how Krishna is so much controlling Krishna. Shrimati Radhika, so much controlling Krishna. Krishna controlling Radhika. Radhika, so much controlling Krishna. That is magic. Да, это естественно, что Радика контролирует, управляет Кришной. But we don't want to be under control of Radhika. Но мы не хотим оказаться во власти Шримати Радхики. We are so crazy. Мы так безумны. He can control his lover Krishna, but we are not ready to control by Radhika. Она полностью управляет своим возлюбленным, но мы не готовы быть во власти Радхики. I want to live in the energy of Krishna in Maya and bring to others to Maya also. Я хочу жить в Майе Кришны, наслаждаться в ней и других привести в Майю Кришны. If somebody is spiritual practicing, I will want to bring out from that through material energy for enjoyment of my senses. Если кто-то занимается духовной практикой, то я обязательно должен его затащить обратно в материальную энергию, чтобы он наслаждал мои чувства. Или она наслаждала мои чувства. This is my interest. Это таков мой интерес. Материальная энергия, Кришна. Мой интерес. And you want to know that, you know, Baba, I am not interested. Но если вы хотите знать, мне это не интересно. Ниги. Что ты говоришь? Нет. Все хотят, нет, не все. Многие хотят Кришны. Манджари не хотят. Манджари ниги.
They have no selfless. Манджари, они бескорыстны. All are selfless. Все остальные корыстны, манджари нет. Потому что материальная энергия Кришны учит быть корыстным. Она говорит, наслаждай свои чувства. И будь счастлив. И не беспокойся ни о чем. Если кто-то помрет, ну и ладно, Бог с ним. Какова материальная энергия? Help, Gurudev, help! Help me! Ай, брата Даси! Он рады, рады. Thank you, Gurudev, thank you. Not his mistake. Our mistake, what we practice, we will get. Это не его ошибка, это наша ошибка, что мы получаем. Это то, что происходит. Чавана, матушка. До тех пор, пока мы не выйдем из появления материальной энергии, мы вынуждены страдать. Таково действие материальной энергии, заставляет страдать. Да, она создаст давление на чувства, на органы чувств. Тогда нужно приходится исполнять желания этих органов чувств. It's great, so I'm the spirit of the God. We are the part and parcel of the God. We don't want to accept. А все потому, что мы не хотим принять, что мы маленькие частички Верховного Господа, что мы живые существа. We don't want to change our position. To live in material energy is my nature. Мы не хотим менять положение, потому что жить в материальной энергии — это моя природа. Посмотрите внутрь себя, проверьте, найдите путь. Change your identification. Come out from the material energy to your spirit, to your constitutional position, in your sarupa base, Prabhupada, all Mahajans. And you will accept it like this. В этом могут помочь лишь расика бхакты, помочь сменить материальное положение души, то есть когда она отождествляется с телом, на погруженность, это называется сарупа веш, погруженность в осознание себя как духовного существа, обладающего духовным обликом. This is intense radiance required, intense bhajan is required, intense sadhana is required. И для этого нужно и интенсивная жажда, то есть сильная жажда, и сильные баджани, сильная садхана, духовная практика. Humbleness is required. Смирение. Selfless desire has to go. Нужно, чтобы выросло бескорыстие. This is the way for us. Таков путь радики.